Четвертый ролик про Турбоднепр. С нами Марк. Он расскажет, что он делал. Здравствуйте. С вами снова У нас Турбоднепр. Проект продолжается. Сама заготовка Днепра у нас остается Днепром. Бак остается Днепр, рама, Днепр, маятник, Днепр. Тоже ну, внешний вид остается полностью Днепровский. Что было проделано? Была пописка струена рама. Проварено, зачищено и покрашено порошков. В чем суть? Что было проделано? Были выточены кополоновые втулки, так как э, садить на подшипник э, не было смысла, так как мотоцикл приедет всего лишь 15 километров. То есть по факту он будет ездить только 15 километров и дальше на постоянную езду его никто не рассчитывал и ничего. То есть, в принципе, ничего лишнего не обрезалось. То есть, даже обычное яблочко осталось. Для подальшей заготовки, может, будем еще продолжать тему рекордов. Может, и на коляске поставим рекорд. Также, днепровский бак остается родным. То есть, накладочки, все. И, скорее всего, что в него будет вареный, заваренный бак бензонасос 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 будет в баке да он покрашенный поспешили немного но будем перекрашивать будем делать то есть ну, мы уже везли все и покрасили поэтому все спортсмену не обязательно быть красивым да кстати приехала к нам вилка с депровской вилкой мы решили попрощаться окончательно раз и навсегда Приехала вилка от Yamaha R1. Suzuki GSXR, Suzuki Jixxer. А, с Jixxera приехала вилка. Да, есть, конечно, маленькие нюансы, как состыковать ее со Днепром, но для настоящего кастомайзинга нету ничего э, невозможного. невозможного. То есть полностью перья вилки в сборе, также траверса. Ну, траверса у нас э, э, нижняя его родная, верхняя хабатима чуть другого мотоцикла. Ну, вот. будет видно. То есть Сюда на столе. Самое смешное, что даже днепровские подшипники ступичные будем оставлять. Для этого был э, начертен чертеж в котором будут специально втулки выточены для соблюдения высоты для адаптации для этой траверсы в Днепровскую вилку вот. скорее всего, что будут клепоны так как вилка окажется выдвинутая наверх и буду делать клипоны, а не заводской руль, как думалось изначально. Ну, изначально вообще думалось, что будет Днепровская вилка. Но все знают, что вилка на Днепре Ненадежно. ненадежна. Ненадежна, не комфортная, особенно на одиночке. Вот. Есть еще, конечно, задумка поставить Днепровский руль. Ну, будем уже мерить, общаться с заказчиком и со всем остальным. То есть либо дырки просверлить в траверсе, хотя тут тела нету. Либо же сделать выносы уже по факту по перьям. Клипоны крепятся только для крепления руля. Mm -hmm. вот. Как оно будет, дальше будет в следующем видео, когда решим, при, примем решение уже с, обговорим с заказчиком и со всеми остальными. Также у нас будет демпфер крепиться. Демпфер руля для демпфер безопасности. руля. Да, для безопасности. На родном креплении он крепится вот так вот и на, э, на, на раму вынос делается. Но так как у нас кастомайзинг и днепр, скорее что он будет крепиться Поджим на ряду. крепление коляски, верхнее крепление двигателя и крепление коляски. И так как у нас сама внутренняя ось джиксера выше, мы будем делать проставки, состыковать их с родными днепровскими Горловиной. горловинами, посадочными местами под подшипники и с родными подшипниками. Так как в принципе от мотоцикла не надо ездовых качеств ежедневно. Делаем Просто со вкусом и на 15 километров. То есть дальше он будет там участвовать в выставках по Украине или еще где-то показывать наш, наши достижения. То есть Назар подсказал идею прикрепить его на родное крепление, там с выносом, под, под низ, под верх. Есть те места, куда его крепить, есть болты. Mm -hmm. Есть места. Темі, ми там зробимо, скоріше за все пластину упор руля. Да, так як нам потрібно 30 градусів повороти. Да. А в неї опора немає, в неї опор виходить в вилку. По факту, факту, коли буде стояти вилка, оприділимо від крайній точки, щоб вона сильно бак не била. Тоді зробимо знизу таку пластину, яка в антех, тут рідний упор руля, а там знизу така приварена шістерка. Це я Шестерка, а... І упор. упор, і упор для... для... Ми зробимо аналогічний варіант, який буде прикручуватись внизу на оці два болта. Заодно ми можемо його вивезти сюди в ушком, яке буде і кріпленням Угу. Сварка болгарка. Найкращий інструмент. Влюблені мої з дитинства. Що <гум> <гум> ще по рамі? Что ще... Ну, Ми розуміємо, що зараз віддали двигатель в роботу, поки по дивітері не говоримо, то буде. Що ще по рамі? раме осталась Днепровская рама полностью. Без никаких доработок. Единственное, что срезали крепление э, под аккумулятор, потому что там будет стоять турбина. Азара, покажи еще эти обода. А, это было видео по алюминию Были? были обода. Все, и по взвешиванию и. Все, это отбой. Ну, тут единственное, что в туловичке. Она так туренько. Ну, на сегодня пока все. Да. Ждите следующих роликов. Всего доброго. Всего доброго. До свидания. Счастливо.